Здравствуйте. Возможно, этот выпуск следовало бы посвятить громкому убийству владелицы сыктывкарского фитнес-клуба «Ранверсман» Натальи Порошкиной. Это громкое убийство действительно потрясло, по крайней мере, столицу республики Коми. Но слишком много пока не ясного в этом деле. Да и что, собственно, пока говорить о семейной трагедии на почве раздела имущества. Возможно, мы вернемся к этому чуть позже. А сейчас я вынужден извиниться перед вами. В прошлом выпуске я допустил совершеннейшую ошибку, когда на почве заявления Татьяны Голиковой, вице-премьера России, сделал далеко неверные выводы. Татьяна Голикова говорила действительно о том, что республика Коми вошла в число 17 регионов, где достигнут 60%, и вот тут мною была совершена ошибка, в которой я признаюсь. Мы исходили из 60% уровня вакцинации. Нет, конечно. Речь идет о достижении 60% уровня так называемого коллективного иммунитета к коронавирусу. А он вырабатывается далеко не только с помощью вакцинации. Вообще, собственно, что такое коллективный иммунитет? Это тот необходимый уровень антител, так называемых, которые вырабатываются в процессе борьбы с коронавирусом. Либо искусственный, это и есть вакцинация, либо естественный, это болезнь. Так вот, в свою очередь, второй источник болезни, он может разделяться, опять же, на две части. Официально выявленные, инфицированные этой болезнью, и неофициально, то есть те, кто переболели коронавирусом бессимптомно. Так вот, вакцинация – это один путь, и число на 29 июля вакцинированных 197 832 по данным Минздрава Республики Коми, а инфицированных с ПЦР, то есть переболевших официально с начала пандемии 54 619. Так вот, теперь смотрим. Суммарно это дает 252 451 человека. Еще раз напоминаем, общее население республики 813 590. 60% от этого 488 154 человека. И вот мы получаем цифру 235 703 человека. Это те, кто переболел бессимптомно. Но, тем не менее, у них имеются антитела. Может такое быть? Ну, возможно, может. Как это обнаружить? Это обнаружить только теми же тестами, только теперь не ПЦР, а на антитела. Но это означает, что почти 236 тысяч человек в республике такие тесты сдали. И вот тут возникает вопрос, откуда данные у Татьяны Алексеевны Голиковой. И вот мы отправили соответствующий запрос в Минздрав Республики Коми и Управление Роспотребнадзора, и будем надеяться, что мы получим соответствующие цифры, или, по крайней мере, разъяснения на предмет тех цифр, которые возникают. На специальной встрече с журналистами начальник отдела эпиднадзора Управления Роспотребнадзора по Республике Коми Ромен Галимов и зав. Диагностическим отделением Республиканской инфекционной больницы Сергей Казаковцев заявили вообще следующее. Нет никаких так называемых волн коронавируса. И через 5 лет мы будем говорить о нем просто как, по сути, как об обычном ОРВИ. На этом месте следует в пьесах обычно ремарка: занавес. Всего вам доброго.